Парень каждое утро просыпается в одно и то же время 3:33. Его телефонный будильник отключен, но ровно в эту минуту в комнате раздается тонкий, еле слышный звон. Он меняет мелодию будильника, перезагружает телефон, но ничего не помогает. Каждую ночь он просыпается в 3:33, а будильника нигде нет. Однажды он решает поставить камеру. На утро он смотрит запись и видит, что в 3:33 кто-то в углу комнаты медленно поднимает голову и шепчет: «Пора вставать!». Он резко поворачивается к этому углу, но там уже кто-то ждет.